Привет всем подписчикам и гостям канала. Сегодня покажу, как почистить стекло кассеты от Копоти. Значит, кассета у нас Nordflame Labris 700 CDP с верхней подачей воздуха. Чистить мы это будем все подручными средствами и золой. Сейчас покажу, в каком состоянии у нас находится стекло. Оно достаточно сильно закопченное. Чистили мы его в последний раз месяц назад. Топим мы сейчас каждый день. И у нас получается, что коптится в основном боковая часть. Там, где меньшая температура, центральная часть, как правило, выгорает. Значит, чистить камин мы будем золой. Золу используем та, которая есть. И нам понадобится перчатка, чтобы руки не пачкались. Одноразовые салфетки. И полотенце, чтобы потом начисто это все протереть. Смачиваем салфетку обычной водой. И сначала просто протираем мокрой тряпкой. Вот такая у нас тряпка получается. Пробовали мы чистить всякими средствами, но особого эффекта нету. Дальше берем нашу тряпку и просто берем вот эту вот золу тряпкой и начинаем чистить стекло. Стекло очищается достаточно быстро, особенно где вот сильная копоть. Так повторяем 2-3 раза. Так, с вот этими боковушками придется повозиться, потому что они не с первого раза очищаются. Ну, в любом случае они очищаются. Вот здесь, вот здесь. В целом, когда протерли стекло, тряпку дальше споласкиваем и 1-2 раза протираем стекло просто тряпкой с водой. Дальше протираем обычной мокрой тряпкой, уже почищенной, стекло 1-2 раза. И дальше уже протираем непосредственно сухой салфеткой. В принципе и все. Стекло вот у нас вычищено до идеального состояния. Где-то вот здесь вот чуть-чуть я не дотер, но как бы ничего страшного. Значит, стекло мы таким образом чистим уже, по-моему, 5-й год. Сначала думал, что будет царапаться, пробовали использовать средства, но они как-то не помогают. Стекло в идеальном состоянии, ничего там не повреждается, не царапается. Вот так вот оно чистое выглядит. И сейчас затоплю камин, покажу, как это все выглядит с чистым стеклом. Итак, камин у нас растопился, разогрелся. Теперь уже с чистым стеклом. Достаточно приятно наблюдать пламя зимними долгими вечерами. Как я уже говорил, чистим камин и стекло мы не часто, примерно раз в месяц. Чистим зольник и чистим стекло. Значит, коптится стекло в основном в режиме длительного горения, когда у нас закрыт нижний шибер, точнее не шибер, поддув, и остается у нас только верхний поддув, причем примерно где-то на середину
если его не полностью закрыть, вот тогда она коптится. Причем коптится не только стекло, коптится и сама топка, вот можно увидеть. И коптится также дымоход достаточно сильно. Поэтому я не очень рекомендую использовать режим длительного горения часто. Особенно прям полностью забивать топку. Вот. Все-таки режим длительного горения нужно включать, когда уже остаются такие прогоревшие более-менее угли. Тогда стекло не будет коптиться. И также не рекомендую топить топку елью и сосной. Очень сильно коптится. Вот. Мы используем, как я сказал уже, в основном березу и осину. Достаточно чистый дымоход. Летом его чистим. В принципе, копоти не так много. Есть, но немного. На этом все. Ставьте лайки, если видео понравилось. И подписывайтесь на канал.